молчаливый и простой, с виду сумрачный и бледный, духом смелый и прямой. Он имел одно видение, непостижное уму, и глубоко впечатление в сердце врезалось ему. Путешествуя в Женеву по дороге у креста, видел он Марию Деву, Матерь Господа Христа. С той поры, сгорев душою, он на женщин не смотрел и до гроба ни с одною молвить слова не хотел. Между тем, как паладины встречу трепетным врагам, по равнинам Палестины мчались и минуя дам. Люмен целям Санкта-Роза, восклицал все громче он, и гнала его угроза мусульман со всех сторон. Возвратясь в свой замок дальний, жил он строго заключен. Все влюбленный, все печальный, без причастия умер он. Но пречистая сердечно заступилась за него и впустила в царство вечно паладина своего. Браво! Браво! Прелестно. Беспоток. Прелестно. Браво, браво. Браво. Прости меня. Я глуп, что осердился. Ага. Сам признаешься, что ты глуп. Так помиримся? Ура! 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 Прости меня, но знаешь, не могу Гуана имя слышать равнодушно. А виновата ли я, что поминутно мне на язык приходит это имя? Ну, знак, что ты совсем уж не сердита. Лаура, спой еще. Да, на прощание. Пора. Уж ночь. Прощайте, господа. Прощай. Прощай, Лаура. Прощай. Прощай. Ты, бешеный, останься у меня. Ты мне понравился. Ты Дон Гуана напомнил мне, как выбронил меня и стиснул зубы скрежетом. Счастливец. Так ты его любила. Очень? Очень.
И любишь и теперь. В сию минуту? Нет, не люблю. Мне двух любить нельзя. Теперь люблю тебя. Скажи, Лаура, который год тебе? 18 лет? Ты молода. И будешь молода еще лет 5 или 6. Вокруг тебя еще лет 6 они толпиться будут. Тебя ласкать, лелеять и дарить. И серенадами ночными тешить. И за тебя друг друга убивать на перекрестках ночью. Но когда пора пройдет, когда твои глаза впадут, и веки, сморщись, почернеют, и седина в косе твоей мелькнет, и будут называть тебя старухой, что скажешь ты? Тогда зачем об этом думать? Что за разговор? Или у тебя всегда такие мысли? Приди. Открой балкон. Как небо тихо. Недвижим теплый воздух. Ночь лимоном и лавром пахнет. Яркая луна блестит на синеве густой и темной. И сторожа кричат протяжно. Ясно. А далеко, на севере, в Париже, быть может, небо тучами покрыто. Холодный дождь идет, и ветер дует. А нам какое дело? Слушай, Карлос, я требую, чтоб улыбнулся ты. Ну, то-то ж. Милый демон. Гей, Лаура! Кто там? Чей это голос? Отопри! Ужели? Здравствуй. Дон Гуан! Лаура. Милый друг. Кто у тебя моя Лаура? Я, Дон Карлос. Вот нечаянная встреча. Я завтра весь к твоим услугам. Нет, теперь. Сейчас. Дон Карлос! Перестаньте! Вы не на улице, вы у меня! Извольте выйти вон! Я завтра весь к твоим услугам. Нет, теперь, сейчас. Извольте выйти вон! Я жду. Ну что ж, ведь ты при шпаге. Ежели тебе не терпится, изволь. Гуан! Гуан!
Вставай, Лаура, кончено. Что там? Убит. Прекрасно. В комнате моей. Что делать мне теперь? Повеса. Дьявол! Куда я выброшу его? Быть может, он жив еще. Да, жив. Гляди, проклятый. Ты прямо в сердце ткнул. Небось, не мимо. И кровь не идет из треугольной ранки, а уж не дышит. Каково? Что делать? Он сам того хотел. Эх, Дон Гуан. Досадно, право. Вечные проказы, а все не виноват. Откуда ты? Давно ли здесь? Я только что приехал. И то тихонько. Я ведь не прощен. И тотчас вспомнил о своей Лауре. Что хорошо, то хорошо. Да полно, не верю я. Ты мимо шел случайно и дом увидел. Нет, моя Лаура. Спроси у Лепарелл, я стою за городом в проклятой Венте. Я Лауры пришел искать в Мадриде. Друг ты мой. Постой. При мертвом. Что нам делать с ним? Оставь его. Оставь его. Перед рассветом рано я вынесу его под япончою и положу на перекрестке. Только смотри, чтоб не увидели тебя. Лаура, и давно его ты любишь? Кого? Ты, видно, бредишь. А признайся, а сколько раз ты изменяла мне в моем отсутствии? А ты, повеса. Скажи. Нет. После переговорим. С чего начну? Осмелюсь или нет, сеньора? Ба, что в голову придет, то и скажу, без предуготовления. Импровизатором любовной песни. Пора б уж ей приехать. Без нее, я думаю, скучает командор. Каким он здесь представлен исполином? Какие плечи? Что за Геркулес? А сам покойник мал был и тщедушен. Когда за Искурьялом мы сошлись, наткнулся мне на шпагон и замер, как на булавке стрекоза. А был он горд и смел, и дух имел суровый. А вот она,
Опять он здесь. Отец мой. Отец мой. Я развлекла вас в ваших помышлениях. Простите. Я просить прощения должен у вас, сеньора. Может, я мешаю печали вашей вольно изливаться? Нет, мой отец. Печаль моя во мне. При вас мои моления могут к небу смиренно возноситься. Я прошу и вас свой голос с ними съединить. Мне молиться с вами? Донна Анна, я недостоин участи такой. Я не дерзну порочными устами им мольбу святую вашу повторять. Я только издали, с благоговением, смотрю на вас, когда, склонившись тихо, вы чудные волосы на мрамор бледный рассыплете. И мнится мне, что тайно гробницу эту ангел посетил. В смущенном сердце я не обретаю тогда молений. Я дивлюсь безмолвно и думаю, счастлив, чей хладный мрамор согрет ее дыханием небесным и окроплен любви ее слезами. Какие речи странные. Сеньора? Мне вы забыли. Что? Что недостойный отшельник я. Что грешный голос мой не должен здесь так громко раздаваться. Мне показалось. Я не поняла. Ах, вижу я. Вы все узнали. Что я узнала? Так. Я не монах. У ваших ног прощения умоляю. О, Боже, встаньте, встаньте, кто же вы? Несчастный. Жертва страсти безнадежной. О, Боже мой, и здесь, при этом гробе, подите прочь! Минуту! Донна Анна, 1 минуту. Если кто взойдет. Решетка заперта. 1 минуту! Ну, что? Чего вы требуете? Смерти. О, пусть умру сейчас у ваших ног. Пусть бедный прах мой здесь же похоронят. Не подле праха милого для вас. Не тут, не близко, далее, где-нибудь, там у дверей, у самого порога, чтоб камня моего могли коснуться вы легкую ногой или одеждой, когда сюда, на этот гордый гроб, пойдете кудри наклонять и плакать. Вы не в своем уме. Или желать кончины Донна Анна знак безумства. Когда б я был безумец, я б хотел в живых остаться. Я б имел надежду любовью нежной тронуть ваше сердце. Когда б я был безумец, я бы ночи стал провождать у вашего балкона, тревожа серенадами ваш сон. Не стал бы я скрываться. Я, напротив, старался быть везде замечен вами. Когда б я был безумец, я б не стал страдать в безмолвии. И так-то вы молчите. Случай. Донна Анна, случай увлек меня. Не то вы б никогда моей печальной тайны не узнали. И любите давно уж вы меня? Давно или недавно? Сам не знаю.
Но с той поры лишь только знаю цену мгновенной жизни. Только с той поры и понял я, что значит слово «счастье». Подите прочь. Вы человек опасный. Опасный. Чем? Я слушать вас боюсь. Я замолчу. Лишь не гоните прочь того, кому аж вид одна отрада. Я не питаю дерзостных надежд. Я ничего не требую. Но видеть вас должен я, когда уже на жизнь я осужден. Подите. Здесь не место таким речам, таким безумством. Завтра ко мне придите. Если вы клянетесь хранить ко мне такое же уважение, я вас приму. Но вечером, позднее, я никого не вижу с той поры, как овдовела. Ангел, Донна Анна, утешь вас Бог, как вы сегодня сами утешили несчастного страдальца. Пойдите ж прочь. Еще одну минуту. Нет, видно мне уйти. К тому же моление мне в ум не идет. Вы развлекли меня речами светскими. От них уж ухо мое давно-давно отвыкло. Завтра я вас приму. Еще не смею верить, не смею счастью моему предаться. Я завтра вас увижу, и не здесь, и не украдкой. Да завтра. Как вас зовут? Диего де Кальвадо. Прощайте, Дон Диего. Лепарелло! Что вам угодно? Милый Лепарелло, я счастлив. Завтра вечером, позднее, мой Лепарелло, завтра приготовь. Я счастлив, как ребенок. С Донной Анной вы говорили. Может быть, она сказала вам 2 ласкового слова? Или ее благословили вы? Нет, Лепарелло, нет. Она свидание. Свидание мне назначила. Неужто? О, вдовы, все вы таковы. Я счастлив. Я петь готов. Я рад весь мир обнять. А командор? Что скажет он об этом? Ты думаешь, он станет ревновать? Уж верно, нет, он человек разумный. И верно присмирел с тех пор, как умер. Нет! Посмотрите на его статую. Что ж, Кажется, на вас она глядит и сердится. ступай же, Лепарелло, проси ее пожаловать ко мне. Нет, не ко мне, а к Донне Анне. Завтра. Статую в гости звать. Зачем? Уж верно не для того, чтобы с нею говорить. Проси статую завтра к Донне Анне прийти попозже вечером и стать у двери на часах. Охота вам шутить. И с кем? Ступай же. Но... Ступай! Преславная, прекрасная статуя. Мой барин, Дон Гуан, покорно просит пожаловать. Ей-богу, не могу. Мне страшно! Трус! Вот и я тебя! Позвольте.
Ступай. Мой барин, Дон Гуан, вас просит завтра прийти попозже в дом супруги вашей и стать у двери. Что там? Умру! Что сделала с тобою? Статуя! Ты кланяешься? Нет! Не я, она! Какой ты вздор несешь? Пойдите сами! Ну, смотришь, бездельник. Я командор. Прошу тебя прийти к твоей вдове, где завтра буду я, и стать на стороже в дверях. Что будешь? О, Боже! Что? Я говорил. Я приняла вас, Дон Диего. Только, боюсь, моя печальная беседа скучна вам будет. Бедная вдова все помня свою потерю. Слезы с улыбкой мешаю, как апрель. Что ж вы молчите? Наслаждаюсь молча. Глубоко мыслю быть наедине с прелестной Донной Анной. Здесь, не там, не при гробнице мертвого счастливца. И вижу вас уже не на коленах, пред мраморным супругом. Дон Диего, так вы ревнивы. Муж мой в гробе вас мучит. Я не должен ревновать. Он вами выбран был. Нет. Мать моя велела мне дать руку Дон Альвару. Мы были бедны, Дон Альвар богат. Счастливец. Он сокровища пустые принес к ногам богини. Вот за что вкусил он райское блаженство. Если б я прежде вас узнал, с каким восторгом мой сан, мои богатства, все бы отдал, все за единый благосклонный взгляд. Я был бы раб священной вашей воли. Все ваши прихоти я бы изучал, чтоб их предупреждать, чтоб ваша жизнь была одним волшебством беспрерывным. Увы, судьба судила мне иное. Диего, перестаньте. Я грешу, вас слушая. Мне вас любить нельзя. Вдова должна и гробу быть верна. Когда бы знали вы, как Дон Альвар меня любил. О, Дон Альвар уж верно. Не принял бы к себе влюбленной дамы, когда бы он овдовел. Он был бы верен супружеской любви. Не мучьте сердце. Мне Донна Анна вечным поминанием супруга. Полно вам меня казнить.
Хоть казнь я заслужил, быть может. Чем же? Вы узами не связаны святыми ни с кем, не правда ли? Полюбив меня, вы предо мной и перед небом правы. Пред вами, Боже. Разве вы виновны передо мной? Скажите, в чем же? Нет. Нет, никогда. Диего, что такое? Вы предо мной не правы, в чем, скажите? Нет, ни за что. Диего, это странно, я вас прошу, я требую. Нет, нет. А, так-то вы моей послушной воле. А что сейчас вы говорили мне? Что вы рабом моим желали быть? Я рассержусь, Диего, отвечайте. В чем предо мной виновны вы? Не смею. Вы ненавидеть станете меня. Нет, я вас заранее прощаю, но знать желаю. Не желаете знать ужасную убийственную тайну? Ужасную? Вы мучите меня. Я страх как любопытна. Что такое, как меня могли вы оскорбить? Я вас не знала. У меня врагов и нет, и не было. Убийца мужа один и есть. Идет к развязке дело. Скажите мне, несчастный Дон Гуан вам не знаком? Нет, отроду его я не видала. Вы в душе к нему питаете вражду? По долгу чести. Но вы отвлечь стараетесь меня от моего вопроса, Дон Диего. Что я если требую... Дон Гуана вы встретили? Тогда бы я злодею кинжал вонзила в сердце. Донна Анна, где твой кинжал? Вот грудь моя. Диего, что вы? Я не Диего. Я Гуан. О, Боже! Нет, не может быть, не верю! Я Дон Гуан. Неправда! Я убил супруга твоего и не жалею о том. И нет раскаяния во мне. Что слышу я? Нет, не может быть! Я Дон Гуан. И я тебя люблю. Где я? Где я? Мне дурно. Встань. Встань. Проснись, опомнись. Твой Диего, твой раб у ног твоих. Оставь меня. Диего я, Диего. Вот ты мне враг. Ты отнял у меня все, что я в жизни. Милое создание. Я всем готов удар свой искупить. У ног твоих жду только приказания. Вели, умру. Вели, дышать я буду лишь для тебя. Так. Это Дон Гуан. Не правда ли? Он был описан вам злодеем, извергом. О, Донна Анна. Молва, быть может, не совсем неправа. На совести усталой много зла. Быть может, тяготеет. Так. Разврата я долго был покорный ученик.
Но с той поры, как вас увидел я, мне кажется, я весь переродился. Вас, полюбя, люблю я добродетель. И в первый раз смиренно перед ней дрожащие колено преклоняю. О, Дон Гуан, красноречив, я знаю. Слыхала я, он хитрый искуситель. Вы, говорят, безбожный развратитель. Вы сущий демон. Сколько бедных женщин вы погубили. Ни одной до ныне из них я не любил. И я поверю, чтобы Дон Гуан влюбился в первый раз. Чтоб не искал во мне он жертвы новой. Когда б я вас обманывать хотел, признался ли я, сказал ли я то имя, которого не можете вы слышать? Где ж видно тут обдуманность, коварство? Кто знает вас? Но как могли прийти сюда вы? Здесь узнать могли бы вас. И ваша смерть была бы неизбежна. Что значит смерть? За сладкий миг свидания безропотно отдам я жизнь. Но как же отсюда выйти вам неосторожный? И вы о жизни бедного Гуана заботитесь. Так ненависти нет в душе твоей небесной, Донна Анна. Ах, если б вас могла я ненавидеть. Однако ж надо бы расстаться нам. Когда ж опять увидимся? Не знаю, когда-нибудь. А завтра? Где же? Здесь. Дон Гуан, как сердцем я слаба. Залог прощения – мирный поцелуй. Пора, поди. Один. Холодный. Мирный. Какой ты неотвязчивый. На, вот он. Что там за стук? Скройся, Дон Гуан. Прощай же. До свидания, друг мой милый. Что с тобой? Я на зов явился. О, Боже! Донна Анна! Брось ее! Все кончено! Дрожишь ты, Дон Гуан? Я? Нет! Я звал тебя! И рад, что вижу! Дай руку! Вот она! О, тяжело пожать я каменной его десницы. Оставь меня. Пусти! Пусти мне руку! Все кончено. Я гибну.
Донна Анна. Почтенный председатель, я напомню о человеке очень нам знакомом. О том, чьи шутки, повести смешные, ответы острые замечания столь едкие в их важности забавной. Застольную беседу оживляли и разгоняли мрак, который ныне, зараза, гостья наша, насылает на самые блестящие умы. Тому 2 дня наш общий хохот славил его рассказы. Невозможно быть, чтобы мы в своем веселом пировании забыли Джексона. Его здесь кресла стоят пустые, будто ожидая весельчака. Но он ушел уже в холодные подземные жилища. Хотя красноречивейший язык не умолкал еще во прахе гроба. Но много нас еще живых, и нам причины нет печалиться. В его память с веселым звоном рюмок, с восклицанием, как будто был он жив! Он выбыл первый из круга нашего. Пускай в молчании мы выпьем в честь его. Да будет так. Твой голос, милая, выводит звуки родимых песен с диким совершенством. Спой, Мэри, нам. Уныло и протяжно. Чтоб мы потом к веселью обратились, безумнее. Как тот, кто от земли был отлучен каким-нибудь видением. Было время, процветала в мире наша старая
если ранняя могила суждена моей весне, ты, кого я так любила, чья любовь отрада мне. Я молю, не приближайся к телу дженниты своей, уст умерших не касайся, следуй издали за ней. И потом оставь селение, уходи куда-нибудь, где б ты мог души мучение усладить и отдохнуть. И когда зараза минет, посети мой бедный прах, а Эдмонда не покинет Дженни даже в небесах. Благодарим, задумчивая Мэри. Благодарим за жалобную песню. В дни прежние чума такая ж, видно, холмы и долы ваши посетила. И раздавались жалкие стенания по берегам потоков и ручьев, бегущих ныне весело и мирно сквозь дикий рай твоей земли родной. И мрачный год, в который пало столько отважных, добрых и прекрасных жертв, едва ставил память о себе в какой-нибудь простой пастушьей песне, унылой и приятной. Нет, ничто так не печалит нас среди веселий, как томный, сердцем повторенный звук. Ой, если б никогда я не певала вне хижины родителей моих. Они свои любили слышать Мэри. Самой себе я, кажется, внимаю поющую родимого порога. Мой голос слаще был в то время. Он был голосом невинности. Внимание! Теперь такие песни. Но все же есть еще простые души, рады таять от женских слез и слепо верят им. Она уверена, что взор слезливый ее не отразил. А если б тоже о смехе думала о своем, то верно все улыбалась. Вальсингам хвалил крикливых северных красавиц. Вот она и расстаралась. Ненавижу малош шотландских этих желтизну.
стук колес. Ага. Луизе дурно. В ней, я думал, по языку судя, мужское сердце. Но так-то. Нежного слабей жестокий. И страх живет в душе страстьми томимой. Брось, Мэри, ей воды в лицо. Ей лучше. Сестра моей печали и позор. Приляг на грудь мою. Ужасный демон приснился мне. Весь черный белоглазый. Он звал меня в свою тележку. В ней лежали мертвые и лепетали ужасную, неведомую речь. Скажите мне, во сне ли это было? Проехала телега. Ну, Луиза, развеселись. Хоть улица вся наша, безмолвное убежище от смерти, приют перов ничем не возмутимых. Но знаешь, эта черная телега имеет право всюду разъезжать. Мы пропускать ее должны. Послушай, ты, Вальсингам! Для пресечения споров и следствий женских обмороков спой нам песню. Вольную, живую песню. Не грустью шотландской вдохновенную, а буйную, бактическую песнь, рожденную за чашей кипящей. Такое не знаю. Но спою вам гимн. Я в честь чумы. Я написал его прошедшей ночью, как расстались мы. Я странная нашла охота к рифмам впервые в жизни. Гимн честь чумы! Безбожный пир! Безбожные безумцы! Вы пиршеством песнями разврата ругаетесь над мрачной тишиной, повсюду смертью распространенной. Среди ужасов плачевных похорон, средь бледных лиц молюсь я на кладбище, а ваши ненавистные восторги смущают тишину гробов и землю над мертвыми телами потрясают. Когда бы стариков и жен моленья не осветили общей смерти ямы, подумать мог бы я, что на небесы погибший дух безбожника терзают и в тьму кромешную тащат со смехом. Он мастерски о бате говорит. Я заклинаю вас святою кровью Спасителя, распятого за нас при виде пир чудовищной, когда желаете вы встретить в небесах утраченных возлюбленные души. Ступайте по своим домам! Дома у нас печальны. Юность любит радость.
Ты ль это Вальсингам? Ты ль самый тот, кто 3 тому недели на коленях труп матери, рыдая, обнимал и с воплем бился над ее могилой? Или думаешь, она теперь не плачет? Не плачет горько в самых небесах, взирая на пирующего сына, в пиру разврата, слыша голос твой, поющий бешеные песни, между мольбы святой и тяжких воздыханий? Ступай за мной! Зачем приходишь ты меня тревожить? Не могу. Не должен я за тобой идти. Я здесь удержан. Отчаянием, воспоминанием страшным, сознанием беззакония моего. И ужасом той мертвой пустоты, которую в дому своем встречаю. И новостью сих бешеных веселий, и благодатным ядом этой чаши, и ласками, прости меня, Господь, погибшего, но милого создания. Тень матери не вызовет меня отселе. Поздно. Слышу голос твой, меня зовущий. Признаю усилие меня спасти. Старик, иди же с миром. Но проклят будь, кто за тобой пойдет. Браво, Достойный председатель! Проповедь тебе! Пошел, пошел! Матильда, чистый дух, тебя зовет. Клянись же мне, с поднятой к небесам, увядшей бледной рукою, оставить в гробу навек умолкнувшее имя. Ой, если бы это чье бессмертно скрыть это зрелище. Меня когда-то она считала чистым, гордым, вольным. И знала рай в объятиях моих. Где я? Святое чадо света. Вижу тебя я там, куда мой падший дух не досягнет. Он сумасшедший! Бредит, даже не похороненный. Пойдем, пойдем. Отец мой, ради Бога, оставь меня. Спаси тебя, Господь. Прости, мой сын. Слушайте ж меня. Тим, сядь с чумы! Послушаем его! Прекрасно! А Браво! хриплый голос мой приличен песне.
всегда могущая зима. Как бодрый вождь ведет сама, на нас косматые дружины своих морозов и снегов. Навстречу ей трещат камины, и весел зимний жар перов. Царица грозная чума теперь идет на нас сама, и льстится жатвою богатой, и к нам в окошко день и ночь стучит могильною лопатой. Что делать нам? И чем помочь? Как от проказницы зимы запремся так же от чумы. Зажжем огни, нальем бокалы, утопим весело умы и, заварив пиры да балы, восславим царствие чумы. Есть упоение в бою и бездны мрачной на краю, и в разъяренном океане средь грозных волн и бурной тьмы, и в аравийском урагане, и в дуновении чумы. Все, что гибелью грозит, для сердца смертного таит неизъяснимо наслаждение. Бессмертие может быть залог. И счастлив тот, кто средь волнения их обретать и ведать мог. Итак, хвала тебе, чума! Нам не страшна могилы тьма, нас не смутит твое призвание. Бокалы пеним дружно мы, и девы розы пьем дыхание. Быть может, полное чумы.